что наш концерт занимает немного времени, и мы организовали его лишь для того, чтобы поднять вам настроение, отметить День смеха и поддержать всеобщее веселье. на меня выдыхал. Руки пахнут, потому что мы костер жгли. Надо на там ничего не задали. Я спать. Помогает сыну с уроками. Привет, Павел. Что там? Я вчера с корпоратива вернулся. Там все нормально а, Да, все нормально. Ты мне даже уроки помогал делать. Мне на дом задали песню про школу написать, а ты там вычеркивал, исправлял, вот. Ну и как, понравилось там всем, да? Да, директору понравилось, участковому понравилось, и детский психолог, кстати, тоже заинтересовался. А ну-ка, спой -ка папке. А, да, у меня как раз осталось твои наброски. Это песенка про нашу школу, где счастливо растет где детвора. Мы в нее ходим с тайкой веселой, но зараза в 8 утра. Я в столовой от хавки худею, что уже на себя не похож. И продленка чудесное место при себе носить лучше нож. Вызывают родителей в школу, я чудив, чтоб меня вызывать. Я не сдам мусорам дядю Колю И на шторы не буду сдавать Все вокруг унижают и брешут я запутался к черту в судьбе. Вот пойду и в спортзале повешусь. Валентин Иванов 3 Б. <плодисменты> «Лив, лив, пошал, есть. А, ну да, конечно, есть, пап. Это, а замять это дело вообще можно как-то? А, ну можно было, но ты мне еще рисование помогал делать. Вот. Переезжай. Что опять да? да. очередной миниатюры во время отбитки у нас самый отличный, отличный в школе. Учишься в восьмом ТБ. Пишешь ты самостоялку. Я не рядом. Мне так жалко. Я страдаю, я рыдаю. Дни до встречи я считаю. Слышь, Ваулина, пошли на дискотеку сходим. Отвали, а. Ты был рядом, я склупила. В жизни все теперь не мило. <music> На выпускном подрались из рук и трудовик победил трудовик потому что карате это карате а молоток это молоток в зимбабве на выпускном у 11 а на столе был 11 б они понял. На школьных выпускных из рука и трудовика специально рассаживают по разным концам стола, чтобы праздник равномерно распределялся по территории зала. Да! Девочка на выпускном побила Александра Пескова, потому что он пришел в таком же платье. Да! Уходя с урока, мальчик Федя так сильно хлопнул дверью, что с урока ушел и Петя, сидевший на подоконнике. Да! На уроке химии мальчик сделал бомбу и получил пять. Условно. Да! На уроке географии Петя ущипнул Марину не за тот регион и получил по своей автономной области. Да! Школьник прогуливал уроки на стройке с пятого класса и к концу пятого класса уже стал прорабом. Да! Странная. Странная. Так, так, так. Дети, в этом году последний урок география. Да, смотри, сейчас опять меня вызовет. Так, кто пойдет к доске? Через глаза слышу мамин я голос. Ну а через уши я вижу отца. А тем временем представьте себе, в коллегиуме номер 25 во время контрольной работы отключили интернет. Смотрим <связь> Интернет появился! <связь> Всем известно, что мальчики проходят военкомат, проходят медосмотр для военкомата. Итак, представьте себе случай в кабинете улона на проверке слуха.

Чёрный. Паук. А, Убей. пауки паук. Пойдем дальше. Нет, смотреть. нет, нет. Убей его. Да пусть живет паучок. Примета плохая. Пойдем дальше посмотрим. Убей! не за горами у нас выпускной. И мы бы хотели уделить свое внимание такому важному событию, как медленные танцы. Итак, смотрим. Медленные танцы на выпускных вечерах. Это привыкла жить одним тобой, одним тобой. Кость, а ты Встречать ты рассвет, рассвет? Костя, а что мы с тобой в углу танцуем? Ну, я наказанный. я с тобой Буду темно, ти деш зараз будеш наказано. Чи ж мала, пішли до мене, коротше. А пішли до мене, мала, не гами. Пішли в мене вдома, нікого нема. Звичайно, нема. Ми ж батько.

नो <laughs> नो <laughs> <laughs> Поди, так может ты? тебе катанчинцы тангинцами переломать? Ах, Да, не по шара, так может тебе конус погнуть? Да mm -hmm. у нас бисектрисить будет. И у нас дискриминатиком будешь, понял, нет? Слышь, парень, а да, ты вообще понимаешь, о чем? О, знание, сила! Мови, пишались би нами. Дали -дали. Доброго дня, дітки! Героям слава! Молодці! Я сьогодні у вас заміняю урок фізкультури. Я вчитель української мови. Якщо ви пам'ятали, і так, на Шевченка франка розрахуйсь Шевченко. Франко! Шевченко! Франко! Шевченко! Потяриський, розрахунок закінчено. Молодці! Шевченко зробили крок уперед, повернулися Рильським до Рильського. І повторюємо за мною. Зажурилися, повстали, зажурилися, повстали. Зажурилися, повстали. Право закінчено. Як Цей тип танцю дуже активно підтримують і студенти, і учні нашої країни, а також за кордоном. Але в нашій школі ніколи ще вся школа не танцювала. Давайте зараз продемонструємо вчителям і собі, які ми гарні, красиві, як ми гарно танцюємо. Гарним шею. i Давайте еще им друг другая разобрала.